Буря над Виреллой Дьява выла, как раненый зверь. 3 солнца горели в расколотом небе. Алоэ, золотое и бледно-голубое. Их свет рассеивался сквозь пыль и дым. Под этим разбитым куполом из стекла и стали шевельнулся человек. Капитан Элиас Уорд, военно-космический флот Объединенной Земли, выживший после крушения на участке Дельта-17. Он открыл глаза. Перед ним все расплывалось в красном свете и танцующих тенях. Над ним стонал металл, и каждый скрип отдавался эхом по пустым развалинам. И вдруг тяжесть. Что-то придавило ему грудь. Над ним нависла тень. Мягкие дрожащие руки, светящиеся слабым зеленым светом. «Кто здесь?» — прохрипел он. Фигура наклонилась ближе. Серебряные глаза, полные страха и отчаяния. «Ты умирал», — прошептала она. «Я перезапустила твое сердце». Он моргнул, растерянный. Пульс дрожал. На миг ему показалось, что он бредит. Но потом, как удар грома, пришло осознание. Она не человек. Существо, склонившееся над ним, было инопланетянкой. Но выражение ее лица, ее страх, ее облегчение — все это казалось пугающе человеческим. Так Элиас Уорд встретил Карен, последнюю хранительницу из народа Лурати на Вирелле Дьяве. И хотя он еще не знал этого, именно этот момент изменит судьбу 2 рас. Когда он смог встать, Элиас пошел за ней сквозь руины. Пыль танцевала в разбитом солнечном свете. Машины гудели слабо, живые лишь благодаря ее рукам. Она жила здесь годами, поддерживая забытый пост, ожидая хозяев, которые так и не вернулись. «Значит, ты все это время здесь одна?» — спросил Элиас. «Да», — тихо ответила она. «Я сохраняю дом чистым, системы живыми. Я хранительница», — он слабо усмехнулся. «Значит, теперь ты моя новая домоправительница». Она слегка склонила голову. «Да, домоправительница? Это значит, тот, кто сохраняет жизнь?» — объяснил он. «То, что ты сделала для меня». Но она не улыбнулась. Ее взгляд снова и снова возвращался к горизонту, где в сумерках мерцали слабые огни из стали. Элиас тогда еще не знал, что это не звезды. Это были глаза Империи, выслеживающие выживших. А Карен, несмотря на свою мягкость, несла в себе тайну, способную потрясти весь их порядок. Все началось со звука, низкого, электрического, воя, прокатившегося по пустыне. Имперские патрули. Серебряные глаза Карен расширились. «Они вернулись. Ты должен спрятаться, Элиас». Проверил винтовку. Половина заряда. «Спрятаться не без тебя. Они убьют тебя за одно существование», — прошептала она. «А меня? За помощь тебе он мог бежать. Капсулы спасения были еще достаточно целыми, чтобы перелететь через хребет. Все, что ему нужно было сделать — оставить ее. Но когда он посмотрел на нее, дрожащую, испуганную, но все еще стоящую прямо, что-то глубоко внутри него воспротивилось. «Собирай свои вещи», — твердо сказал он. «Мы уйдем вместе». Ее голос задрожал. «Ты рискнешь жизнью ради меня?» Элиас слабо улыбнулся. «Леди, ты буквально перезапустила мое сердце. Кажется, справедливо вернуть услугу». С этого момента судьба Элиаса Уорда была решена. В галактике, где власть означала все, а сострадание — слабость, один человеческий поступок милосердия зажег искру, которую никакая империя не смогла бы погасить. Они бежали сквозь кристальные пустыни Виреллы Дьявы, бесконечное море зеркальных дюн и бурь, что могли ободрать металл до костей. Над ними пронеслись дроны, словно металлические стервятники. Элиас стрелял в бурю. Каждый выстрел — яркая вспышка в темноте. Каждое промахивание — эхо навсегда. «Твое оружие отказывает», — крикнула Карен сквозь рев ветра. «Да, ну и я тоже», — рявкнул он в ответ. Один дрон рухнул, дымясь. Карен подбежала к нему, руки ее засияли светом. Через мгновение она разобрала его цепи и превратила их в мерцающий энергетический щит, окутывающий их обоих. «Напомни, мне больше не недооценивать твою расу».
— выдохнул Элиас. «Тогда я буду напоминать часто», — ответила она, и слабая улыбка осветила ее лицо. Ночью они устроились в пещере из синего камня, где за стенами затихала буря. Элиас рассказывал ей о земле, о дожде и океанах, о лесах и запахе сосен. Она рассказывала ему о песнях, что пели ее народ под двойными лунами Лурата. И когда он почти заснул, он почувствовал, как ее рука мягко коснулась его виска. Воздух наполнился гулом. Вдруг в его сознание хлынули видения, сияющие поля, смех, покой. Ее воспоминания, ее мир до прихода империи. Слеза скатилась по его щеке. Это была не его память, но она ощущалась как родная. «Теперь ты понимаешь», — прошептала она, — «почему я не могу вернуться?» Он посмотрел ей в глаза и тихо сказал: «Тогда мы построим новый дом, вместе. И под чужими звездами две души. Одна человеческая, одна луратийская. Разделили нечто, что ни война, ни империя не могли уничтожить. Это было больше, чем просто выживание. Это была возрожденная надежда. Дни шли, пока они двигались все глубже в пустоши. Сигналы империи становились все сильнее, гулко пробивая статическое электричество в воздухе. Они прятались в забытых туннелях, среди костей машин, древних, как сама галактика. Однажды ночью, во время поисков припасов, Элиас наткнулся на запечатанную камеру. Внутри слабо мерцали голографические консоли, древние записи, погребенные временем. Карен приложила руку к интерфейсу, и призрачный свет пролился по стенам. То, что они увидели, заставило обоих замереть. Файлы показали, что ее народ, луратийцы, не были слугами по природе. Они были пленниками. Вся их раса была порабощена. Их психическая энергия использовалась для питания имперских флотов. Империя называла их домоправителями, потому что они обслуживали собственные тюрьмы. Веря, будто исполняют высшую обязанность, Элиас стоял, глядя на изображение, бесконечные ряды истощенных луратийцев с пустыми глазами, их тела подвешены в потоках света. Его челюсть сжалась, ярость вспыхнула в глазах. «Ты спасла меня», — произнес он тихо. «Теперь моя очередь спасать тебя». Он начал передавать файлы через свой комлинг, отправляя каждое темное откровение, каждое преступление империи сопротивлению, разбросанному по звездам. Правда больше не будет похоронена, но истина всегда требует цены. Через несколько часов империя отследила сигнал. Сирены взвыли в туннелях. Голос Карен дрожал. «Они нашли нас», — Элиас сжал оружие. Его взгляд стал холодным и твердым. «Тогда встретим их достойно». Они бежали в горы, где бури катились, как живые существа, а земля пульсировала под ногами энергией. Силы Карен слабели, ее связь с потоком угасала. Чтобы скрыть их обоих, она начала древний ритуал. Тот, что использовали ее предки задолго до рабства. Она чертила знаки в воздухе. Свет сплетался между ее ладонями. «Что ты делаешь?» — спросил Элиас. «Связываю нас», — прошептала она. «Твое сердце и мое. Твоя жизнь и моя. Если падет один, исчезнут оба. Они не смогут отследить то, что едино». Воздух задрожал, свет окутал их, проникая под кожу. На одно короткое мгновение Элиас почувствовал ее биение сердца внутри своей груди. Когда свет угас, она посмотрела на него. В ее глазах блестели серебряные слезы. «Теперь мы сражаемся как одно». Элиас улыбнулся, голос его был спокоен и уверен. «Тогда у империи большие проблемы. На рассвете враг пришел». Небо разорвалось, когда адмирал Ворекс спустился в буре огня. Его корабль заслонил 3 солнца. Дроны ринулись вниз, как саранча, накрывая гребень, где стояли Элиас и Карен. Земля дрожала, воздух кричал. Элиас поднял винтовку. Карен — руки. Между ними вспыхнули дуги энергии, соткавшие щит, гнущий свет и звук. Битва началась. Взрывы прокатились по равнине. Элиас стрелял, пока его ладони не обожгло жаром. Карен сосредоточила разум, посылая волны силы,
что рвали сталь и плавили цепи. Через их психическую связь они двигались как единое существо. Каждый выстрел, каждый удар в идеальной гармонии. Он видел ее глазами, она чувствовала его сердцем. Вместе они были неудержимы. Но ярость Империи была безграничной. Флагман Ворекса выпустил заряд, прорвавший их щит. Взрывная волна отбросила Элиаса в пыль. Он поднял голову, Карен была поражена. Она опустилась на колени, ее сияние угасало, дыхание стало едва слышным. «Нет!» — закричал Элиас, подползая к ней. Он обнял ее, связь между ними мерцала, как умирающее пламя. Ее губы едва шевелились. «Не!» «Останавливайся!» Он почувствовал, как ее присутствие вливается в него, сливаясь с его душой. Вены его зажглись светом. Связь вспыхнула, как солнце. Он поднялся, глаза его сияли серебром. Голос Карен звучал внутри. «За погибших, за связанных, за свободных!» Он поднял винтовку, в последний раз нацелив ее в небо. Из оружия вырвалась энергия. Не плазма, а чистый свет, рожденный ее волей и его гневом. Луч пронзил корабль адмирала, разрывая его изнутри. Огонь пролился дождем на пустыню. Когда настала тишина, власть Империи над Виреллой Дьямой рухнула. Элиас опустился на колени. Воздух был густ от пепла и света. Тело Карен лежало рядом, ее рука в его руке. Он закрыл глаза и прошептал: «Ты однажды вернула мне жизнь. Теперь моя очередь». Он прижал ее ладонь к своей груди. Свет между ними вспыхнул вновь, ярко, неудержимо. Связь возродилась. Она тихо вдохнула, ее глаза снова засияли. Они оба выжили. Их сердца бились как одно, прошли недели. Война закончилась. Имперское командование рухнуло под тяжестью раскрытых преступлений. Карен восстановила старый пост, превратив его в убежище для освобожденных луратийцев. Приют мира на планете, когда-то известный лишь войной. Элиас починил свой корабль, но не улетел. Когда она смотрела на него теперь, в ее глазах не было страха, только тепло. «Ты мог бы вернуться на Землю, Салай», — сказала она однажды вечером, глядя на закат. «Когда-нибудь», — ответил он, — «когда это место станет безопасным для нас обоих». Она улыбнулась. «А если этот день не наступит?» Он посмотрел на нее. Его голос стал мягче. «Тогда я уже нашел свой дом». Годы спустя легенды рассказывали о человеке, бросившем вызов Империи, и о пришелице, что спасла его сердце. О том, как две души, объединенные состраданием и мужеством, превратили войну в надежду. В тихих залах восстановленной колонии смеялись дети с серебряными глазами и пламенными сердцами, бегая под знаменами, где был изображен один символ. Две руки, человеческая и луратийская, соединенные вместе. И по всей галактике путешественники шептали одну истину. Даже в бескрайнем холоде космоса величайшая сила человечества была не в технологиях и не в оружии, она была в сердце.